Когда я увидел тебя в первый раз, мое сердце пронзили 1000 купидонов одновременно. Мне хотелось бежать тебе навстречу, и я бежал. Нет, не бежал, летел. Мне хотелось узнать тебя ближе, и ты открывала мне свои тайны, но не все. И этим ты еще больше меня интригуешь. Я смотрю на тебя и не могу насмотреться. Я дышу тобой, и мне все мало. Ты рада мне и готова отдать самое лучшее, что у тебя есть. Я это знаю. С тобой я понял, что значит жить. Жить и радоваться каждому мигу. Ты научила меня любить. То, что я влюбился в тебя без памяти, ни для кого не секрет. А вот то, что я полюбил себя, это все ты. Ты терпеливо ждала меня. И вот я снова перед тобой. Как ты тут без меня? Ждала. Ты так же рада мне, как и тогда. Встреча с тобой волнительна. Сердце сейчас вырвется из груди. Я что, плачу? У меня есть на то причина. Ты безумно красивая. И такая гордая. А еще ты добрая. А как вкусно ты готовишь. Не все названия твоих блюд я пока запомнил, но их восхитительный вкус. Кажется, я до сих пор его чувствую. Знаю, как бы тяжело и плохо мне ни было, я всегда найду с тобой покой и умиротворение. Ты зарядишь меня на новые свершения. Я наберу сил и обещаю покорить тебя. Твои высоты. Знаю, это можно сделать только с чистой душой и открытым сердцем. С тобой я совершенствуюсь. Познаю себя. Ты мое вдохновение, ты мой покой и ты мое безумие. Ты моя радость. Я люблю тебя. Знаю, я не один такой. Сначала я не хотел делить тебя ни с кем. Считал, что ты только моя. Но потом понял, что все, абсолютно все должны испытать счастье, похожее на мое. И я вижу, как твоих поклонников с каждым днем становится все больше и больше. И каждому ты рада. И каждого ты любишь. И тебя все любят. Да и как такую не любить? Ты умеешь покорить сердца. Мне снова в путь. Так не хочется с тобой расставаться. Твой друг, теплый ветер принесет мне весточку от тебя. Я тоже тебя люблю. Моя Кабардино-Балкария.